Аллилуйя! Это потолок. Выше не забраться, не достигнуть. Это все, чего достичь сейчас мог. Прошептать, пропеть, предсмертно вскрикнуть. Аллилуйя! Мой девиз и лозунг. 40 лет с ним Бога познаю. Получал не раз по 40 розок. Там без очереди многим выдают. Отошел бы, сгинул в одночасье, цели направления потерял. Аллилуйя, утреннее счастье, для всего мой строй материал. Перевод с еврейского подскажет, это значит «Слава тебе, Боже!» А о большем нет намека даже, чтоб на это чуточку похоже. Аллилуйя, упиваюсь счастьем, Библию открою поутру, разложу прошедшее на части, слезы благодарности утру. Почему, зачем сумел родиться, свой плацдарм в чреве захватить? К материнским виноградным кистям, к пуповине бабушкину нить. Аллилуйя, кое-как скажу я, не умея ничего понять, в эту жизнь, как в яму долговую, а потом на белого коня. От долгов избавь меня, Иисусе, от лукавого спаси и сохрани. Без тебя ни шагу, не спасусь я. Ты – стена, фундамент и гранит. Аллилуйя! Испытания пули рикошетят уже 100 лет. Стражники у камеры заснули. Путь свободен, в аллилуйя свет. 31 мая 2002 года.